Здравствуйте, дамы и господа. Продолжаем обзор Мерса 190 кабана 6-литрового. Вчера мы обнаружили в термостате резинку с деревяшкой, как помните. Сегодня купили термостат, начали чистить и обнаружили вот что еще. Как бы получается, та резинка должна была быть не здесь посередине, а вот здесь. Вот так вот. Прикольная сборка машины. Увидеть этого дурачка бы, который собирал данный агрегат бы. Вон, видите? Ну да, конечно, я понимаю, зачем они это сделали. Я сегодня сам отдал 3500 за термостат новый. Но я хочу ездить, а не мучиться. Ладненько, оставляйте комментарии, пишите. Всем пока.